Философия, философия может быть довольно таки простая, но доступ ко всему сейчас есть. То есть ребенок любой может зайти в интернет, посмотреть что угодно, прочитать что угодно. И вот это символ вот этого потока информации. История именно об этом, что мы как бы скидываем с себя влияние и этого всего. Поворот делаем. И раз, рука тает, Главная идея. Поэтому я, я думаю, что у нас идея достойная, и мы покажем тебе достойное сопротивление. Отличное настроение мы учим, извините. Как можно работать с таким количеством людей, я до сих пор не понимаю. Я работаю руководителем в банке. Работа на самом деле, те, кто думает, что работать в банке это легко и только считать деньги, на самом деле неправильно. Эта работа связана с напряжением, очень серьезным, нервным. Как правило, стресс на работе, его нужно как-то снимать. Пошла учиться танцам. Училась, училась, в итоге мне пришлось стать тренером. На одну, на шоу «Майданс» для меня, как для организатора, было очень интересно, как такое количество людей можно слепить в одну большую команду, целую, яркую, красивую, успешную, и с этим всем победить. Не буду врать вам. Переживаю, переживаю. Конечно, переживаю. зашкаливают, очень круто. У меня сегодня день рождения, но, несмотря на это, я праздную его здесь. Мне тут шепнули на что Чернига будет против противодействие. Что мы, что мы, я, Естественно, мы поедем в Киев защищать честь нашего города и доказывать всем, что мы самый танцевальный город в Украине. А все в Украине. нравится, все очень круто. Чернигов победит, потому что Чернигов вроде на хип-хопах в Украине. Состояние танца, оно присутствует постоянно, иногда приходят связки какие-то, ходы, и прямо на работе в отдельный перерыв перед зеркалом стоишь отрабатываешь движение, чтобы не упустить тот месседж, который пришел к тебе из космоса. А наш коллектив способствовал организации репетиционных залов для проекта Майданс. И наш коллектив привел более ста человек. Ну что, череда, вы самый город, а? Очень много людей, очень интересная обстановка. будем брать не количество, а качество. Личные эмоции просто великолепны. Столько энергии. Нравится, больше до конца быть здесь и остаться. Ребята, голосуйте за Чернигов. Мы Чернигов самый танцевальный город, и мы за него. Чернигов, вперед, потому что вы достойны победы, вы лучшие.